En pocs anys, Txetxènia ha patit una notable transformació. Aquesta petita república russa, situada al Caucas, va quedar reduïda a runes després de dues guerres que la van arrasar en la dècada dels 90. Assolada per les bombes de l'exèrcit rus, el grau de destrucció de Grozny, la capital txetxena, va ser total. Edificis i infraestructures van quedar arrasats. Però ara, només 15 anys després, no queda rastre a Txetxènia d'aquella devastació. S'hi han construït àmplies avingudes, mesquites espectaculars i gratacels que a la nit s'il·luminen de tots colors. Físicament, és gairebé impossible trobar a Txetxènia cap vestigi de les dues guerres recents. Les persones, en canvi, són més difícils de reconstruir. Les cicatrius de les guerres i de la dictadura que avui governa Txetxènia són ben visibles en la gent que hi viu. Мы как на пороховой бочке сидим. Когда по нашей улице незнакомый мне человек проходит, я не знаю, у меня такое состояние паническое всегда. Мы ни от правительства, ни от кого ничего не требуем, ничего не просим. Просто нам по-человечески дали хотя бы захоронить, придать к земле останки, куда можно было подойти, вот как сейчас Мамикса. Мы ни у кого ничего не просим. Да, но это когда у тебя нету вот больше ничего, хотя бы могилу, чтобы была могила, чтобы можно было ходить. Когда вот вообще без ничего пропадают люди, это, конечно, очень страшно. A Txetxènia, l'horror encara no ha estat quantificat de manera fiable. Xifres conservadores ens parlen de més de 150.000 civils morts i 5.000 desapareguts. Cada família té morts o algun desaparegut. Les desaparicions forçades van començar a produir-se poc després de l'inici de la guerra contra Rússia, el 1994. Des d'aleshores, milers de txetxens han desaparegut sense deixar rastre després de ser arrestats per militars russos. И вот с 95-го года вот эта организация Мадина, вот Малика, Роза, я, мы старые четверо вместе создали эту организацию «Матери Чечни». И с тех пор уже сколько лет мы вместе? 5000 человек. Не 8? Которые мы знаем, которые мы не знаем, которые заявление не подали. Да, 8000. Normalment, les desaparicions es produïen de nit, a casa, mentre la família dormia. Un grup de militars irrompia al domicili i s'enduia un o més membres de la família, sense donar cap mena d'explicació. Ну и в октябре месяце, с 22 октября на 23 ночью света у нас еще не было. Вдруг ночью слышу внезапно такой хлопок, дверь срывают, и ко мне в дом врываются где-то до 40 человек в камуфляжной форме, в масках, с автоматами. Ну, заскочили, и тут слышу «ай-ой», в смысле крики своих сыновей я услышала. Мне сказали, что прикладом они их. Сноха лежала напротив двери, и она видела, что они прикладом их били. И потом смотрю, они младшего сына Анзора вывели прямо в одном нижнем белье. Я стала кричать: дайте хоть одеться. Но они меня опять заткнули: закрой рот, там их оденут, обуют. И вывели. Следом другого сына вывели. Потом откуда они эту веревку взяли? Они мне ноги веревкой связали, а руки назад завели, скотчем они перемотали, и рот вокруг скотчем. В 2001 году, в ноябре, утром в 6 часов, военные зашли в масках. Вот она у меня в гостях была у тетки. И тетку ее забрали с постели. Утром рано. 20 лет. Després d'aquests segrestos, els familiars començaven a buscar els seus parents desapareguts, però es trobaven amb una paret. Els militars russos o bé negaven la seva implicació en l'esdevingut
o bé els feien xantatge i els demanaven diners o regals per retornar-los als seus fills. У нас тогда в Моздоке центр находился, прокуратура военная. Вот приезжаешь к ним, вот посмотрим, поищем, вот за следующую неделю подойдите, нет вашего, вот так отвечали. БТРы, номера знаю я, которые забрали, даже это офицеры, имя мы знали, бесполезно. Ее в ноябре забрали, а нам сказали в декабре, вот у нас знакомая женщина была, они сказали, в декабре перед Новым годом, где-то 29-го был, сказали, если вы принесете елку на Новый год, подарки и нам, чтобы все то, что мы сказали, деньги, $2000, мы отдадим эти две женщины. Мы эти деньги собрали, эти подарки все забрали с дома, туда везли. Потом они сказали, нет, я не смогу их отдать. Тот, который уехал, наш начальник, приехал, я не могу отдать их. После этого никаких известий не было. Вот так. Davant la manca de voluntat per part de l'estat rus d'investigar aquestes desaparicions, els familiars de les víctimes van adreçar-se al Tribunal Europeu de Drets Humans, a Estrasburg. Organitzacions com Mares de Txetxènia o Iniciativa de Justícia Russa els han ajudat en el procés. Pràcticament en tots els casos que s'han presentat s'ha aprovat l'existència del segrest de la víctima per part de l'exèrcit rus i la falta de diligència posterior de les autoritats russes per investigar la desaparició. Per aquest motiu, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha condemnat reiteradament l'estat rus i li ha exigit pagar compensacions econòmiques a les famílies de les víctimes i buscar els responsables de les desaparicions per jutjar-los. Rússia ha pagat les compensacions econòmiques, però els criminals continuen impunes. No se n'ha jutjat cap. Well, for the family, certainly there's a huge amount of significance in the recognition by an international body that there was a grave violation of usually their loved ones or their own rights, and that the state did not exercise due diligence in investigating the violation. And in a case of disappearance, this recognition is especially, I would say, redeeming for the applicants, because the way the authorities respond to an allegation of disappearance, how that affects family members psychologically. The court has actually found that in those cases, the relatives themselves are victims of inhumane and degrading treatment by the state because of the kind of anguish that a disappearance can cause. The court has always ordered that compensation be paid to the victims, and that shouldn't be underestimated because many of these families have actually lost a breadwinner. Russia is also under an obligation when it loses cases like these to continue to investigate the abuses. However, it has proved to be very, very difficult, even after the judgment of the European Court, to press the authorities to investigate. And we actually have, in certain cases, a lot of information at our disposal that's very concrete regarding the perpetrators behind the disappearance or the killing. Because of the lack of political will or obstruction by authorities higher up, there have been no prosecutions. La majoria de les dones que apareixen en aquest documental van presentar els casos de les desaparicions dels seus familiars al Tribunal Europeu de Drets Humans i van guanyar. Вот когда я подала, одна из первых в Европейский суд, сидеть уже вот эти женщины все, они все боялись, и у меня соседи боялись. Было много случаев, когда я с сыновьями не ночевала дома, мне предупреждали, чтобы я не ночевала. Было очень много случаев, когда было опасности много. Вот у нас в Веденском районе, у него забрали брата, он прокурор, судья Веденского района, мой родственник. У него забрали брата, но его предупредили, что не подавал, и он не подавал в Европейский суд. Он боялся за свою семью, за свою судьбу, за свою работу, за все. Сейчас вот если признать им, что
их военнослужащие, их офицеры, их генералы, вот это вот и столько пропавших людей, это дискредитация российской армии. Поэтому они на это не идут. Des del final de la guerra, els nivells de violència a Txetxènia han disminuït, però ara els txetxens viuen en una atmosfera de terror creada per la persona que els governa, Ramzan Kadyrov, un president autoritari i repressiu designat directament per Vladimir Putin. La gent, per motius obvis, rebutja parlar davant la càmera sobre allò que succeeix ara, però sabem que les desaparicions continuen produint-se, tot i que la majoria no les denuncia per por a represàlies contra altres membres de la família. Today, we get actually very few potential applicants from Chechnya because of the climate of fear that is present today in Chechnya. People are much more afraid to come forward as compared to during the war, for example, or up until Kadyrov took power, essentially. Because now it is simply so dangerous to undertake any complaints to the authorities for fear of reprisals. Вот эти 2 года мы боимся выходить. День матери у нас есть же специально, это Кадыров, День матери сделал праздник. Вот тот день мы выходили. Мы 2 года подряд выходили, вот эти 2 года мы боимся. Ну, митинги нам не дают, мы каждый день стояли. Просто боимся за своих мальчиков. У меня же еще 2 парня дома. Придут и его заберут. Ни за что. Поэтому молчим. Нет у нас голоса. Mentre a Txetxènia la violència començava a disminuir, a la resta del Caucas Nord la situació empitjorava. La insurgència armada que als anys 90 estava confinada dins les fronteres txetxenes i lluitava per la seva independència va transformar-se en un moviment armat jihadista que va escampar-se a les repúbliques veïnes. Al mateix temps, les mesures antiterroristes indiscriminades i moltes vegades al marge de la llei també van reproduir-se a tot el Caucas Nord. I així, mentre les cèl·lules terroristes creixien fora les fronteres txetxenes, el nombre d'execucions extrajudicials, tortures i desaparicions forçades augmentava a la regió veïna del Daguestan, que des de 2010 va passar a ser la zona més violenta de tot Rússia. В 2007 году пропал мой сын. Как я не знаю, что с ним случилось. Жив ли он? Нет никаких известий. И самое печальное, что это не единичный случай. То, что произошло со мной, происходит довольно, будем так говорить, часто в нашей республике. Люди пропадают, и причем бесследно. Al Daguestan, les organitzacions que vetllen pel compliment dels drets humans han documentat múltiples casos d'execucions extrajudicials de joves innocents, en el marc d'una lluita antiterrorista corrupta que reporta grans beneficis econòmics als cossos de seguretat. Dagestan, there are disappearances that are ongoing still, and extrajudicial killings, and there are particular practices, I would say, that are endemic to Dagestan. Particular patterns of violations that we see. You know, a person may disappear, but then actually be what they call groomed for being a militant, and will actually be executed during a special operation. So it's sort of like an elaborate setup by the authorities to make it look like this person was a militant. We have several cases like that. Ну, будем так говорить, сотрудники правоохранительных органов, спецслужбы, они зарабатывали, как говорится, баллы. Есть преступления, которые нужно раскрывать, нужно расследовать, и на эти расследования порой уходят месяцы, а то и годы. Но чтобы ускорить этот процесс, проще же всего забрать человека, будем так говорить, даже из дома, из постели. Есть такие случаи, когда из постели подымали людей. Забрать человека и заставить его сознаться в преступлении, которое невозможно раскрыть, под пытками.
Если человек ломался и подписывал то, что от него требовалось, он доживал до суда. Но если человек не подписывался под преступлениями, которые он не совершал, его попросту убивают. Working on torture cases in Dagestan is particularly difficult because the phenomenon there is that torture is an absolutely systemic problem. But if you're lucky enough to survive the torture and maybe even have accepted a deal proposed to you, the authorities are going to do everything they possibly can to make sure you don't tell anybody what happened to you. It's very effective. Both victims and their families are not willing to complain about torture because they're afraid either that they're going to be tortured again if they've been released, or if they're still in detention, that they're still very vulnerable. Была тетрадь, где парень, которого удалось выкупить у сотрудников 6-го отдела, в этой тетради он описывал все, что с ним происходило за те 10 дней, которые он находился в 6-м отделе. Как ему кололи наркотики, как его пытали проволокой колючей, как ему не давали, его лишали сна по несколько дней. Его вынуждали подписать нераскрытое преступление. Потому что раскрываемость, это понятно, поощряется, люди получают премию, люди повышают этих военных в звании, они пользуются большими льготами. Vam parlar amb en Marat, un pagès d'un poble del sud del Daguestan que va quedar invàlid després de ser torturat per la policia. Volien que retirés una denúncia que havia presentat contra l'alcalde del seu poble, del Partit de Rússia Unida, després que aquest li hagués robat les terres. El dia que en Marat anava en autocar a la capital del Daguestan a portar documentació que acreditava les pràctiques corruptes de l'alcalde, la policia el va aturar. Именно меня высадили из машины, где, куда ведет. Я говорю вот так, что в карманах. Они потом обыскивают меня, все одежды, внутри, что в карманах. Сзади меня ударил автоматом по затылку. И жестоко меня избили там. Прямо зимнее время, 15 января. Жестоко там все милиции избили меня. В трассе? Прямо вот в трассе, возле «Газели». Потом меня в машину бросили и привезли в отдел. В отделе потом меня пытали. Он этих милиционеров ругает. Почему, говорит, вы его доставили сюда? Его на место сорвали бы свои погони, застрелили бы его на месте. И получили бы, говорит, награду, что бандиты вроде такого убили. После больницы я хотел, жаловался во все станции, везде меня отказали. Вызывают в Следственный комитет меня. В Следственном комитете первый мне говорит, ты не пиши, тебе хуже будет. Везде все коррумпировано, рука руку моет. Мафия, да, везде вот такая ситуация. Куда бы я в Москву пишу, опять приходит к ним. Они вызывают ко мне, угрожают мне. У тебя, говорит, дети. La Svitlana va trobar-se amb el mateix cercle viciós i corromput mentre buscava el seu fill. Un sistema polític clientelar, manca d'independència judicial i unes forces de seguretat totalment corruptes. К сожалению, у нас доказать ничего невозможно, потому что и суды, и прокуратура, и МВД, и ФСБ у нас одна сплошная круговая порука. В суде работает брат, другой брат работает в прокуратуре, дядя работает в МВД, отец работает в ФСБ. И так по кругу, куда бы ты ни ходил, куда бы ты ни обращался, ты вернешься опять в первую же инстанцию, как я ходила. L'organització Mares del Daguestan coneix alguns llocs amagats on, segons denuncien, les autoritats enterren les persones mortes en operacions antiterroristes i també gent desapareguda. Dos d'aquests indrets estan situats en boscos i és perillós acostar-s'hi, mentre que un tercer cementiri clandestí està situat relativament a la vora de la capital, Makhachkala, en un turó desert on només hi pastura el bestiar. Где-то, наверное, в 2009 году до нас дошла информация, что есть места, где происходит захоронение людей,
которых убивают во время спецоперации, которые в какое-то время были похищены. Вот. И когда мы стали проводить как бы поиск, мы совершенно случайно с сотрудниками организации наткнулись вот на это кладбище. Происходят массовые захоронения. Есть и убитые во время спецоперации, я не буду это отрицать. Здесь есть и похищенные, которые по сей день родственники не знают, где находятся. Но это же невозможно выкопать все эти могилы и сделать эксгумацию. Потому что когда родные узнают уже о месте захоронения, а узнают они, скорее всего, путем покупают информацию вот, в правоохранительных органах. Quan la Svetlana va ser en aquest indret per primera vegada, el 2009, va intentar trobar les restes del seu fill Issà, buscant per dates properes a la seva desaparició. Però no va trobar res, i la visió d'aquest lloc la va trasbalsar profundament. Сегодня как-то уже, я не знаю, я не хочу сказать, что я смирилась с тем, что со мной произошло лично. Но я уже немножко по-другому здесь себя веду, намного спокойнее, чем раньше. Раньше без слез я здесь не могла находиться. Мне хотелось кричать, вот, чтобы эти горы раздвинулись. Мне казалось, я так закричу. Видимо, я уже привыкла к этим масштабам, к этому, как говорится, произволу. Хотя привыкать нельзя.